Мариуполь это был мирный город, как бы, в котором на самом деле ничего не происходило. И было очевидно, что после инъекции, которую получил город там в мае, как бы, да, то, скорее всего, все тут будет более-менее благополучно. Да? Тем более, что если мы правильно понимаем, понимаем ситуацию, то кроме жителей города тоже еще находится достаточно большое количество беженцев или переселенцев, скажем так. Да? И во многом именно они как бы, значит, формировали общественное мнение. И если просто первая волна переселенцев была, наверное, такая, что типа вот там Украина придет, там правый сектор и все такое, то вторая волна переселенцев, мне кажется, по крайней мере, те, с кем мы общались, и там с кем была возможность там по более предметно поговорить, они, конечно, очень по-украински настроены именно, потому что понимают, что несет за собой ДНР, как бы что несет за собой Украина. Все. Украина это мир, спокойствие, стабильность, и единая страна. ДНР пока что, и вот, и в принципе, это реальный терроризм. это как бы. просто беспредел и неконтролированность происходящего полностью. Ну, республика не сильно состоялась, сколько я знаю, школы не открыли. Ну, в ДНР школы не открыли. я Меня, честно вообще удивляет, когда это называется ДНР, ДНР потому что, ну, что говоря, республика, да, это государственное, государственное образование mm -hmm. вот, и с каким-то определенным набором символов. Да, как бы это все там, мне кажется, нет. Mm -hmm. Тем более, кто их представляет? Люди из Москвы, ну, на территории Украины, что такое, зачем? Вот это Любой человек, не знаю, там, с Рязани приехавший в Киев, скажет, окей, я там, не знаю, президент микрорайона Троещина, да, значит, и все, вот как бы значит, республика Троищина появляется в Украине. Ну, так что, поэтому Мариуполь а, был немножко неожиданно. Мы не планировали, как бы, значит, мы планировали скорее начинать работу с, уже в городах а, освобожденных, как Славянск, да, просто полностью отрабатывать, отрабатывать, протокол взаимодействия гражданского населения с военными, вот, там, например, там, на теме разминирования, на теме содействия, просто как бы, на теме каких-то пост вот, этих военных как бы, историй, чтобы максимально быстро города возвращались к мирной жизни. Да. Но случился Мариуполь, ну, вот, случился еще Новоазовск, и надо было ехать сюда. Вот. А штаб территориальной обороны города Мариуполя, он создан буквально несколько дней тому вот он работал до этого в режиме управления Мэрией то есть Мэрия в основном их отрубей занимался э, коммуникацией с военными выполнением всех, всех задач поезд, вот и всех историй э, и в целом у него это как ни странно неплохо получалось вот и все было хорошо. Волонтеры занимались своими делами, какой-то актив просто существует, который занимается там достаточно активно, помощью армии, которая находится в, вокруг Мариуполя, да, и вокруг, как бы, значит, в этом регионе. А, то есть все как-то работало, но работало немножко разобщенно. И это стало понятно, что надо ситуацию немножко, а, как бы сказать правильно, катализировать что ли да как бы, значит, катализировать момент объединения и надо создать как бы некий единый центр Спо... куда спаять да спаять что ли да? то есть по большому счету нам в штабе вот, обороны совершенно все равно какая политическая партия люди представляют да? что они там как бы думают там о поводу выборах как они друг к другу относятся, если честно? Ну, есть... Потом будем разбираться. Да, деле. мы будем потом разбираться. За выборов можно не наступить в Мариуполе это, на самом деле. Да, это, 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 это точно так и так бы и, и выбора, в принципе в Украине просто может не не быть, если как бы, бы продолжится как бы, вот, то, что просто сейчас продолжается, понимаете? Вот. Поэтому вот, первое, ну, на чем сразу был сделан акцент, это вот на вчерашнем таком первом большом серьезном представлении этого штаба, что мы сразу сказали, что ребята, как бы мы забываем все, на период вот все. Это как бы топор войны мы зарыли. Вот, потому что против нас уже пошла реальная война. Одно, одно, и потом еще такой важный еще момент, который, мне кажется, немножко не доходит до людей, э, из, в том числе из Мариуполя. Да? Вот. Что вместо добровольных или недобровольных наемнических образований сюда зашла регулярная армия соседнего государства, которая всегда относилась к Украине и мы к ним относились как друж, ну как дру... мы, мы друзья и братья, да и как бы все, что хочешь, только это, это бред воевать с Россией, это бред воевать, точнее, в, с Украиной. Но то, как она зашла, и то, как это просто происходит, показывает, что просто будет дальше. Для них не является ценностью жизнь украинца. Для них не является жи... ценностью жизнь русского. Для них не является ценностью жизнь как бы жизни вот эти... этого населения, которого они захватывают. Да в каких-то местах как бы, они. Целость городов, целость городов. Да. Это не их, цель, не их цель. То есть это российская армия так вела себя в Чечне, и мне кажется, что также они относятся к Украине. То есть мы не видим каких-то других вариантов, ну, как-то другого вот как сказать правильно. Других примеров, как бы, да, что. Давайте мы сравним не с Абхазией, и а Абхазией, потому что в Чечне сейчас они навели визуальный визуальный лоск. Не, ну а в, Абхазии, это... в Абхазии в Абхазии дела не сильно хорошо идут. Я, знаете, как, бы, сложно говорить, то есть я в данном случае там как бы тоже связан какими-то обязательствами, mm -hmm. ограничениями, потому что я могу говорить, что я не могу говорить, но. Да, Новоазовск сейчас, если я точно просто получаю информацию, если мы точно знаем, он не очень разрушен. Да? Но с другой стороны, мы точно знаем, что в Новоазовске позиции армии среди домов. Вот. Но как бы, когда Путин говорил в Крыму, что мы будем, давайте мы поставим перед собой женщин и детей, посмотрим, как вы будете в них стрелять, мы это увидели вживую, понимаете? Вот. То, что просто было при прорыве наших подразделений из-под Иловайска, это увы, правда, как бы, да, значит, то есть вот это неоправданная совершенно жестокость, неоправданное отношение к, к людям только потому, что они защищают свою страну, свое государство, как бы ее ни называли, как бы к ней не относились с другой стороны. Это люди, понимаете, как бы, да, значит, это мирные жители и все такое, и ну тем более солдаты. Это не, ну, это что -то, что, ну, как бы, украинская армия не фотографируется на фоне трупов. Украинская армия не разрушает жилые кварталы. Если бы мы хотели это делать, поверьте, а то закончилось бы намного быстрее. Понимаете? Нам, нет, не то, что, нам нет смысла армии стрелять по кварталам. Нет, нам нет смысла Стрелять в Донецк, в Луганск, там в любой другой город. Она Донецк... потом настроить за свои деньги. Конечно, вообще-то. Во-первых, это, во-вторых, то, что мы же понимаем, что мы рано или поздно войдем в эти города. То есть, зачем население как бы восстанавливает против себя? Вот. во многом приказы, за, за, приказы запрещают открывать огонь, потому что есть ощущение, есть опасность, что будет попадать в, жил, в жилой квартал. Такое было в Виловайске, когда было запрещено стрелять по определенным улицам, потому что все, мы знали, что просто на нового, надо брать город. Какие, какие э, в, э, в, штаб обороны, да, да, неважно, я потом, мы потом нарежем о войне, там, о, о, штабе. Штаб обороны, вот, который в Мариуполе создался, это сейчас какие, какие силы подтянуты, какие ниточки сходятся и в каких направлениях будут Смотрите, эти работы? Нам, наша, наша, самая важная задача сейчас, как штаба единого самообороны, это, как единого штаба обороны, еще раз, значит, простить прости. Наша самая главная задача, как штаб обороны города Мариуполь, вот, это с коммуникацией между разными патриотически настроенными силами между собой. Вот. И а, это город, это общественные организации, это волонтеры, это силы АТО, да, национальные гвардии, пограничники, силы с Министерства обороны, да, значит, добровольческие батальоны и волонтеры из других регионов Украины, которые очень хотят помочь, например. Да, значит, это вот наши вот. То есть мы сейчас как бы, занимаемся тем, что, а, по сути, а, выстраиваем, вот эти, как бы, вы, выстраиваем систему координат между городом как бы, да, и вот властями, условно говоря, то есть между теми ну, силами, которые управляют АТО, операцией. Это сверхважно. Город должен знать, кто их защищает, а то вот силы АТО, военные должны знать, что они защищают. Как бы, да. Это вот сейчас наша сфера задачи, сфера общем счету. Вторая наша цель и задача – это привести в порядок ситуацию с слухами и паникой в городе Мариуполь, потому что город должен видеть, что как бы все работает, и это по факту должно работать. Вот. вот в том числе задача этого штаба оперативно реагировать на всяческие ситуации, которые могут раскачать ситуацию в городе. Я так скажу, да? значит, Вот. В том числе, значит, и третий момент – это то, что штаб создан для того, чтобы город был готов. К э, активной фазе обороны есть таковая случится. Надо быть реалистами э, и понимать, что есть разные варианты развития ситуации. и мы хотим, чтобы максимально сделать ситуацию для жителей города безопасными, подготовить город максимально к любым вариантам развития событий. от обстрела до прямого вторжения как бы, в виде танков, там неважно чего да, значит, по большому счету. это вот задача как бы такого штата. Есть три направления работы. Направление первое, самое ключевое сейчас для нас, это, это линия колл-центра, э, городским номером 333313, есть номера мобильных телефонов, их можно посмотреть на страницах в соцсетях, или, я думаю, что можно дать на строку какую-нибудь, э, куда жители города могут звонить э, в двух ситуациях. Ситуация просто первая. Ты хочешь помочь городу, но ты не знаешь как. Деньгами, как волонтер, как медик, как водитель, а просто сказать, не знаю, обращение к бойцам, написать им просто письмо, написать, нарисовать им рисунок, да, значит, не имеет значения. Вот ты просто хочешь помочь своему родному городу, чтобы в нем просто был мир, спокойствие и порядок. Ты звонишь на эту линию и говоришь, здрасте, я хочу помочь. Да, значит, там сидят у нас волонтеры, которые принимают ваш звонок, они с вами общаются, и, соответственно, соответственно, в зависимости от того, что вы можете, умеете, хотите, максимально эффективно направит вас как бы, значит, в нужное русло. Да? Первая, вот, вторая история ⁇ это э, оперативное реагирование на то, что делает власть, или то, что делаем мы, или то, что делают военные подож... к... К... С... вместе с жителями. Например, мы сегодня э, сделали, как бы, значит, за... начали акцию ⁇ «Проверь своего бомбоубежище». Дай и бог, чтобы это не понадобилось, но если понадобится, должно быть... это должно быть готово. Да, значит, 0629 сайт сделал хорошее дело, очень большое спасибо им. Они сделали, значит, карту этих бомбоубежищ и, значит, вроде их проверили. Власть вывесила на своем сайте список этих бомбоубежищ. Теперь нужно жителю предметно просто про них пройтись и все посмотреть. Чтобы знать путь. Чтобы узнать, да, чтобы знать путь, вот, чтобы узнать, все ли там в порядке, чтобы проверить, где лежат ключи, чтобы точно знать друг друга визуально, да, чтобы видеть, что это точно ЖЭК, у которого ты просто берешь ключи, чтобы знать, что в самом убежище есть, есть запасы всего, да, значит, чтобы, если, не дай Боже, чтобы начнется, да, вы знали, куда просто бежать, как бы, ну, где как можно укрыться от обстрела. И бред говорить об этом в 21 веке, в 2014 году, бедный ну, совершенно город. Ну, как бы, там, такая история. Вот, Это вот момент номер два. Да. И то же самое касательно остальных, остальных аспектов жизнедеятельности деятельности города. Там, водопровод, например, да, какие-то основные объекты, которые нужно охранять. Вот это как бы наша задача, просто такие вещи. А их охраняют. Их охраняют. Станция а, хлорирования и... воды. Да, вот нет, есть охрана достаточно сильная, серьезных этих объектов. После там по итогам совещания принято тоже определенные меры. То есть это сейчас видно. Город точно может быть спокойно в этом отношении. Охрана города сейчас обеспечена. Вы занимаетесь организацией батальонов территориальной обороны, вот наподобие как там решение Днепр о создании в да, один. Вот, решение такого батальона сейчас принято. Mm -hmm. Детали сейчас я разглашать не буду. Вот но решение такое существует. Через призыв военкомата есть определенное количество борцов, которые уже прошли отбор как бы и отправлены на подготовку вот такой батальон. А, существует хорошая идея, чтобы в этот батальон собрать а, жителей Мариуполя, которые сейчас воюют в других частях. Вот. Потому что когда началась а, с, с, сама операция, да, очень много жителей Мариуполя ушло именно в, в, в батальоны добровольческие, от азор, бас, там многие там, да, как бы, идеи собрать их просто в, одно, в одном батальоне, потому что никто, кроме них, как бы, не знает город лучше, окрестности лучше и не может его мотивированно защищать. защищать. Хотя подчеркну, это очень важный момент, который я очень хотел бы донести. Никто не собирается пускать а, любого захватчика в сам город внутри, поймите. Вот. Это не имеет никакого смысла, это бессмысленно, и это никто не собирается делать, потому что это подвергание опасности и безопасности жизни мирного населения. В, в любом случае, в, в, как бы ни развивалась операция, максимально войска, а то будут стараться остановить, агрессию на дальний пост по городу. Для этого, сейчас для этого делается все, вот, максимально все для этого делается. Вот. Поэтому э, бросать на танки, бросать на регулярную российскую армию неподготовленных или слабо подготовленных специалистов, и бойцов никто не будет. Это уже не начало войны, поверьте. Сейчас наступил период войны регулярной армии. То, что максимально можно сделать в качестве самообороны да, как бы города, это помощь, это, это помощь военным, это патрулирование города, да? это помощь волонтерская, это сопровождение каких-то грузов. То есть, есть ряд задач, которые вполне реалистично могут выполнять люди, как бы жители города вот даже сейчас. На милицию одежды нет? Почему нет? На, не, знаете, как милиция сейчас… Их много, их перевели из Макеевки, из Донецка. Нет милиция, нет, милиция очень сильно подтянулась, да, как бы, и я, я скажу, что… Я на самом деле очень признателен милиции Мариуполя, честно вам скажу. Я, я знаю, что есть определённое, как в любом городе, знаете, как бы есть определенное недоверие к милиции, наверное. Да, в Киеве была такая же история после того же Майдана, когда значит, активисты патрулировали улицы вместо милиции, потом вместе с милицией. Да, и в конечном итоге сейчас ГАИ, например, и милиция в городе Киев – это прекрасно. Да, то есть все, ты, ты начинаешь реально доверять этим людям. А милиция тут работает на 100%, сразу могу сказать. То есть э, им не нужны накачки, им не нужны хлопучки, им э, они очень хорошо понимают ситуацию, да, значит, и они, мне кажется, очень, э, ну скажем так, въехали в ситуацию, да, значит, и вот даже вчерашний, значит, вот мы ночью просто там проехались по городу, точно патрули в нужных местах, на, есть на да, есть которые видны, есть которые правильно замаскировать, и все хорошо. Вот с этим. Есть также мобильные группы батальона Азов, которые работают в городе. Есть еще определенные просто как бы, значит, по линии самообороны как бы, экипажа, которые в городе работают. И эта линия будет сильно усиливаться.